Как не попасть на ремонт двигателя? Частая проблема, частая поломка, когда приезжает к нам клиент после замены цепей. Проезжает 100-500 километров, 1000 километров максимум, и двигатель портится. Ошибка при установке передней крышки, так как мастер не хочет снимать поддон, они всовывают туда переднюю крышку, и в это время заворачивается резинка, которая должна вот здесь стоять по кругу. Соответственно, получаем давление, низкое давление масла, и дальше небольшой пробег, и мотор испортился.